Друзья, всем привет! Я чего-то как-то так вспомнила сегодня о том, что где-то чуть больше года назад, как раз весной, я заболела бронхитом, как раз когда химию проходила, ну, в перерывах между химией. И получается, настолько сильный у меня кашель был. Прям я еще его запустила немножко, потому что в больницу не сразу пошла, пыталась лечить народными методами, но сам факт в итоге потом мне поставили бронхит острый, и я его лечила долго и нудно, при том, что даже не думала, что кашель может проходить настолько долго. Вот, и хотела поделиться, в принципе, чем я обычно, ну, даже до прошлого года, до бронхита, чем я, в принципе, лечу свой кашель из народных методов, потому что ну, аптечные, как правило, лично мне помогают очень плохо, либо медленно, ну, что-то такое вот. Вот, значит, деткам, в принципе, неплохо помогает козий жир. Если есть возможность купить козий жир, ну, настоящий, который продают обычно, по-моему, по осени, если не ошибаюсь, можно купить на рынках. Вот, извиняюсь. Значит, козий жир с молоком и с медом. Вот. То есть, ну, у меня деткам помогает неплохо. Что еще помогает? Значит, неплохо помогает Девисил. Корень Девисила, он продается в любой аптеке, должен быть. Значит, на украинской мове у нас здесь он звучит как оманы корневища, а значит, так вообще девисил, трава, не трава, а корень девисила. Там на упаковке написано, как его заваривать, и если его, он противный на вкус, но если его пить, хотя бы дня 4-5, намного легче становится. Вот тоже мне очень помогло. И еще один отличный способ – это редька с медом. Я не помню, кто мне его посоветовал, но осенью, когда я приболела немножко осенью, значит, у меня опять был кашель. Опять был кашель, и мне кто-то посоветовал, значит, редьку. Как раз осенью у нас здесь бабушки продавали, ее можно было в свободном доступе купить. Получается, вот редька, вы ее хорошо моете. Я даже замачивала в воде, чтобы она как бы такая не была сухой, что ли, я не знаю. Ну, в общем-то, получается как, вы моете редьку, вырезаете в ней такую воронку, как чашечку, но не сильно вырезайте, чтобы вы могли туда положить, ну, скажем, 3-4 чайные ложки меда. Ну, получается, я даже не знаю, как вам это объяснить, ну, допустим, половинку, где-то почти половиночку вырезаете и ложите туда мед. Мед вытягивает из редьки сок, и там через час уже можно там по столовой ложке это принимать. Вкус нормальный, не горький, нигде ничего. Так вот, редька с медом очень круто помогает. Если я не очень понятно объяснила, можно загуглить. Но из того, еще добавлю по поводу редьки, осенью, значит, мне нужно было ребенку в сад, по-моему, флюорографию нужно было сделать. А поскольку у меня был кашель, я пошла делать сразу снимок. А перед снимком вот это вот я несколько дней делала девисил с медом, и получается, у меня легкие были абсолютно чистые, при том, что кашель был такой не слабый. Потом у мужа был небольшой кашель, но был тоже, и у него как-то, если он редко болеет, но если начинает болеть, то это чаще всего бронхит. Вот. И получалось так, что я его тоже пропоила девисилом. Ой, господи, я совсем запуталась, простите. Редькой с медом. И получается... легок на помине. И получается, у него тоже легкие были чистые. Вот, значит, трава девисил, не трава, корень девисила, редька с медом и козий жир. Козий жир, если он хорошо, правильно сделан, у него очень слабо выраженный запах, он не воняет до такой степени, как что-то другое. Если он набодяжный, то у него такой вот как бы не очень приятный привкус и запах, а так, в принципе, терпимо, но когда очень плохо, его пить можно. Вот. Давно хотела поделиться с вами касательно вот этими народными методами, которые я применяю в своей семье. Я даже знаю, что, несмотря на то, что девисил сам по себе горький корень,
У меня даже, ну, ребенку давалось его по чайной ложечке дать попить, она поначалу там возмущалась, но в целом, в принципе, даже деткам там с какого-то возраста его можно давать, поэтому думала, обязательно с вами поделюсь, потому что погода сейчас переменчивая, там, не дай бог, кто из вас заболел именно, не может избавиться от кашля, вот, то делюсь своими методами, потому что я долго не могла подобрать, чем себе помочь от кашля, потому что аптечные препараты мне не помогают. В том году у меня было, получается, после бронхита, во время бронхита мне делали антибиотики, ставили. Нет, я пропила, по-моему, их пропила. А потом они мне не помогли, особо, видимо. Мне потом еще уколы антибиотики назначили. И, получается, потом мне пришлось даже КТ из-за этого отлаживать, потому что антибиотики, кашель, в общем, точнее не КТ, а ПЭТ-КТ. Там, в общем-то, длинная история была. В общем, этот бронхит подпортил мне некоторые моменты. Так бы я и лучевую быстрее прошла. Ну, а так, в принципе, вот делюсь с вами той информацией, которую знаю, потому что хочется быть полезной. Вот. Все у меня на сегодня, все новости. Вот, я надеюсь, у вас все хорошо. Всем хороших новостей. Буду рада, если была полезной. Пока.